И всем привет, ребята, вы на канале Макс Гейм. Сегодня мы с вами снимаем третью главу Метель Юджин. Понятно. Сразу же сид неудачный получается. Ну да ладно. Аккуратно, капкан, чуть не наступаем. Там уже видно есть капкан. Я думаю, следующее видео, там глава с Аделью, выйдет завтра. Осуждаю. Ой, осуждаю то, что гаечный ключ тут. Длинный ключ, что? Мне такое не нравится, так нечестно. Короче, ладно. Ребята, если вы меня смотрите, когда вы едите, всем приятного аппетита и приятного просмотра. И мы начинаем. Вау. Вау, что за Аполлон идет к нам? Он, походу, врач, потому что у него как-то запачканная. Ну, это что, халат, халат. Так, погоди. Ну, шапочка и что-то здесь борода у него прям очень хорошая, ребят. Вот очень. Вроде все на месте, да. Мы это все, ребята, проходили уже. Все на месте. Давай, иди, давай. Я готов, ребята, я уже кликаю, у меня, наверное, КПС 40. Ладно. А не 40. Ну, КПС 3-4, да. Так, ничего нету. Отличное место, чтобы спрятаться. Все, ребята, все четенько сейчас будет. Я так думаю, погодка, конечно, плохая, дождик идет, если вы видите. И опять он к нам возвращается, этот Аполлон. Аполлон. Ну иди туда, ну зачем ты идешь, маленький? Не надо, жалко. Ух, я уже думала, что это собой пишет. Такая пауза была только что, ребят. Так, ребят. Вот так, раз. Вот. Так, все, ребят. Теперь все можно прям аккуратненько. Больше нет. Теперь аккуратненько идем под стеночку. И теперь вот... Нет. Теперь не надо, я думаю, закрывать. Так, все тут готово. Я хочу, ребята, пройти... Ой, на секретную концовочку. Вот это и чтобы спустить девочку. Так, нам для этого надо будет же лифт. Мотор лифта. А чем открыть? Ладно. Вот тут ничего не нет. Но я смотрел, где-то искали на чердаке, просто меня эти щели интересуют. Я ж не, ну я не верю. Подожди, я его вижу. А, нет, дерево так похоже. Подождите, я что-то вроде видел. А ну, аккуратно. Да, подожди. Вот она. Так, ребята, берем вот так. Открываем. Дальше. Закрываем. Ой, выключаем свет. И, ребята, мы... Тихо, не рычи на меня, собака. И тут капканы, и тут капканы, и там капкан. Все, включили свет. А будет свет. Все. Пацаны и девочки, мне показалось, что да, только что. Я пишнели в АТФА. Ехал печешнели. Сунул руку через АТФА, или как там, короче. Ну, Ганвест, конечно, захайпился. Я вам очень, ребят, советую поиграть в эту игру. Метель. Это, как по мне, это самая лучшая игра головоломка.
Если что, я вам сразу же говорю, я йогурт или как его забыл. На которого постоянно эта отсылка есть в каждой игре. Я забыл. Как его зовут? Если вы захотите, напишите в комментариях. Я буду потом снимать рубрику мороженщика. Ну не больше 5-й этого сезона мороженщика. Потому что мне вот это вот до 5-го или 4-го части мороженщика рода или урод. Ой, извиняюсь, если это я как плохое слово сказал. Ну, все равно. Я не помню, как называется. Вроде мороженщик род. То мне его до 4-й части нравился он. А вот так... Подождите, что я не получил? А, я получил. Что я там получил? Ребята, я не помню. Да и ладно. Погнали. 5, 2. Кстати, я выключу свет, пожалуйста. Все. Так, все, ребят. Бум! Ничего нет, никакого такого. Авокадо. Все, ребята, убегаем. Ребята, убегаем, будто мы за колбасой. Все, ребята, все четенько, хорошо. Он сейчас, правда, придет. Ну, все будет, я уверен, хорошо. Все, давайте. Он идет, надо спрятаться. Все, ребята. Так, погоди-ка. Что-то Ребята. здесь не так. Вроде все на месте. Да, он шел. Да. Get out, get out. Я Хабибы, я насвай, я Хабибы. Ой, надо поближе подвинуться, а то я, ребята, тут на мониторе плохо. Давайте, 1, 2, 3. Бам! Какого черта ты лаешь? Ой, оба. Все, пацаны. Все, я спрятался. Если вы хотите знать, на какой я клавиатуре играю, я играю на клавиатуре. А я же вам в первое видео то, что вот эта распаковка набора. Ну, ладно. Это как мини-реклама. Я играю на клавиатуре от Game Pro. Мембранная вроде. Да, на мембрана. 80% фактор. Звучит тихенько. Ну, тихо. Нет, для меня это прям очень... Вот очень для меня это хорошо. Я хочу себе механику будет купить. Потом, ну, как... Я вообще начинал с клавиатуры, которая в Авроре за 200 гривен была. Сейчас у меня вот такая клавиатура. Ну, это, по крайней мере, самая лучшая клавиатура, которая у меня есть. Но я не говорю, которая вообще есть где-то там в магазинах. Я говорю просто, как для меня это самая лучшая, которая у меня пока что есть. Я себе хочу купить механику какую-то 75%. Потом напишите в комментариях, какую можно купить механику себе. Клавиатуру 75% с хорошими свечами, например, с коричневыми свечами или или фиолет. Ой, ну не фиолетовый, розовый, который. А ну что-то есть. Так, что я дальше должен сделать? Шкаф я не открывал. Да, ведь я шкаф же не открывал. А, нет. Так я запутался. Что мне дальше надо? Я чувствую... У меня интуиция, что тут ничего нету.
тут тоже, ребят. Тут тоже нету ничего. Почему? Так, тут тоже ничего нету. Закрытый чемодан. Березовый красавец. Чистое лицо. Ладно, не будем. Вот да-да-да-да-да! Я ничего не нашел. Ребята, помогите. Хоть чем-нибудь. Так, ладно, ребят, тихо. Моя дистанция броска очень далека. Ладно. Что тут? Тут ничего нету. Тут тоже ничего нету. Тут тоже ничего нету. Что где еще я могу посмотреть? Топор у меня использован. Тут ничего нету. Тут тоже. Магнит. Мне надо где-то магнит найти. Не, ну ладно, посмотрим еще раз. Тут нет. Ну как я и думаю. Тут тоже нет. Я таки нож. Я нож нашел. Я просто забыл. Ну тут нет лично ничего. Тут тоже. Я хочу вообще посмотреть, что надо. Тоже ничего нет. Свет не забыл и там выключить. Кладовки. Нет, в кладовке не забыл. Позвони. Напиши. Я еще даже плоскогубцы не нашел. Не, я походу знаю, где магнит. Мне надо теперь плоскогубцы. Или как правильно, плоскогубцы. Короче. Тут нету, ребят, мы смотрели, тут тоже нету. Где? Ребята, это какое-то медленное прохождение, а не быстро. Ну, мотор лифта я включил. Тут нет ничего. Я уже злюсь, я уже красный. Культура не получится. Тут нету. А тут нету ни плоскогубцей. Ничего. Не, ну может мне надо на шуточку. Тихо. Моя нога! О, какого черта ты лаешь? Я его спровоцировал. Все, теперь, ребята, прячемся. Может он принесет ящик с инструментами, как он принесет. Ребята, только пожалуйста, ну добейте мне уже 50 подписчиков в ютубе. Ой, 50, ну да, подписчиков на канале. Потому что мне тут совсем ничего осталось. Ребята, мне тут осталось, ну, там 44 подписчика. Как это? Ну, вот один просмотр, это, наверное, очень сильно, конечно, первой частью. Хотя видео вышло день назад. Пожалуйста, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, я вас очень прошу. Или пишите хотя бы в комментариях, какой мне формат видео снимать. Ну, я знала, чем вас радовать. Где эти плоскогубцы, отвертка, ключ? Тут нету ничего. И тут нет. Тут оно пусто, ничего. Тут тоже. Заперто с другой стороны. Я хочу включить лишний левотало. Калинка. Мне даже жалко, на колбасу уже есть. Потому что пропухшая. На!
То есть я все время не видел эти кусачки, и я вас задержал, капец. А вот и магнит как раз, я тоже, который нам надо было. — 14 секунд! Ребята, мы почти прошли уже, получается. Нам осталось найти веревку и все. А наверное мы с Магнитой выловим ключ от ящика. И в ящике это. И в ящике будет ключ. Ой, веревка. Ключ. Погоди-ка. Погоди-ка. Что-то здесь не так. не так. Вроде все на месте. У меня пока цель, ребята. Ну вот самое главное у меня цель — это купить себе нормальный игровой ноутбук. Если что, сразу же любители ПК, не обижайтесь, это я вас не оскорбляю. Вот вам нравятся, ну, персональные компьютеры, они мне тоже нравятся, но вот я, допустим, мне надо, если куда-то по делам уехать будет, то я его с собой не смогу взять. И там, допустим, ё-мо. Может, ребят, сразу же взять. У меня как раз время много. Короче, все, ребят, это изи. Все, ребят. А ну заткнись! Мы прошли, получается. Заберите его, когда он поднимется на чердак. Да-да-да. Решил поиграть в прятки! Давай. Ребята, мы почти прошли! Нет, не открою дверь. Что-то слабато. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Ну ты бы хотя бы попросила бы помочь. Заперто, не туда. Бежим скорее! И, ой, ребята, извиняюсь. Неужели? Ага! Ой, А ну живо открывай дверь! нормально все. Нет. Ты поднимешься или нет? Он сейчас вырвет эту доску просто так с ноги. Бам! А ты что тут стоишь? Ребята, мы почти прошли уже. Я готов, ребята. Давай быстрее. Ребята, мы смогли пройти уже. Ну ладно, это еще мы не прошли. А ну давай, где? А он даже сюда не успел дойти, ха. Ананасовый сироп, поп-поп, наливаем. Ах ты, да! Ах, я вот такой неплохой. Вот такой, ребята, я плохой. Сбегаю от него. Ой, извиняюсь. Сбегаю от него. И я такой плохой. Ой, что? Я забагался. Ребята, я за... А нет. Что это? Ладно, ребят, вот так боком будем идти. Да какие-то баги. Я не понимаю, что это такое. Шоу Пепичи. У меня просто плохо работает. Ща я вернусь туда, ребят, извиняюсь, что я прерываю. Да!
Ну забагалась. Вот, ребят. Вот, я не могу никуда не пройти, не проезд. Ребята, лучше бы через обычную концовку. Так а тут что? Ну, что тут сильно сдавливает? Сейчас. Я не знаю, ребята, что я делаю, но я хочу просто взять. Ну, дайте мне пройти. Ехал по печечной липке, пиво показали. Не, ну я же знаю, аж как ты это сделал. Может, я так прижмусь к стене. Есть! Все! Ребята, я разбагался. Заперто. Юху, ребята, я сбил. За сколько минут? 21 минуту, ребята! Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока-пока!